Тихий городок потрясла новость о зверском убийстве. Ждите на улице. Не рыпайся. Заботливая мать погибла в собственном доме. Этот преступник просто чудовище. Он как будто не думал о том, что его могут поймать. Следователи составляли психологический портрет убийцы. У нас не было зацепок, указывающих на него. И тут появилась вторая жертва. Убийца становился смелее день ото дня. Смотри, что я могу. У меня все под контролем. Удастся ли команде экспертов из разных штатов? Я понимала, что могу помочь следствию. Меня спросили, все необходимое у вас с собой? Выследить серийного убийцу, пока не поздно. Преступник, социопат и злодей. Лик зла. В центре США, в штате Канзас, лежит город Ньютон. Городок с населением около 2000 человек окружают пшеничные и кукурузные поля. Здесь живут религиозные, семейные люди, которые всегда помогут в трудную минуту. Очень часто, идя по улице, вы заметите, что у половины домов настежь распахнуты двери. Это нормально. Жители города всецело доверяют друг другу. Но весной 1994 года через эти открытые двери в город проникло невиданное зло. Пятница, 20 мая 1994 года. В 3:20 Анна Макнил приехала домой к Ронди Крейбл, чтобы забрать свою дочь Гвен. Та играла с 5-летней дочерью Ронды, Нетали. Дверь не открыли, Анна уехала домой. Она позвонила Ронди по телефону. Хотела узнать, где Гвен. На звонок не ответили. Анна почувствовала неладное, потому что Ронда всегда подходила к телефону и всегда была дома. Анна не на шутку разволновалась и позвонила мужу Ронды, Вону. Он работал в соседнем городке Уичета. Вон позвонил двоюродному брату Ронды Генри Кевана и попросил проверить, все ли в порядке. Генри сразу же пошел к ним домой. «Ронда, ты здесь?» Первым делом он увидел сумочку хозяйки. Все вещи были на месте. «Ронда, помогите! Мы наверху! Выпустите!» «Как вы здесь оказались?» Не помню, о чем он спросил меня, где мама или что произошло. Я только пробормотала «Злой дядя». Злой дядя ударил ее. Генри набрал номер 911 с домашнего телефона. Диспетчер сказал им «Ждите на улице». Не заходя в другие комнаты, Кевана поскорее вывел девочек из дома. Через 20 минут на место событий прибыл детектив Ти Уолтон из полиции Ньютона. Возле дома меня встретил наш сотрудник Данлеви и сказал «Поторопитесь». Нужно было пройти до конца коридора. Спальня находилась слева. На кровати я увидел тело Ронды Крейбл. Руки и ноги у нее были связаны за спиной колготками. На волосах кровь. Один глаз опух. Я не мог понять, от чего она умерла. Может, ей выстрелили в голову? Рот у убитой был завязан белым носком. Поверх него преступник наклеил скотч. Уолтон был уверен, убийца оставил в комнате следы. На ограбление это не походило. Только 2 ящика были открыты. В них лежали носки. Там же мы обнаружили нейлоновые колготки и скотч. Все, чем связывали убитую, преступник взял в комнате.
Тот, кто совершил преступление, пришел налегке и нашел подручные средства. Под кроватью детектив нашел, возможно, главную улику – очки-авиаторы. Очки наверняка упали, когда Ронда боролась с убийцей, и закатились под кровать. В надежде получить отпечатки пальцев, Уолтон положил очки в пакет и отдал криминалистам. Через несколько минут приехала прокурор Мэри Макдональд. Убитая лежала поперек кровати. На ней не было нижнего белья. На кровати виднелись следы борьбы. Одеяла были смяты. На стенах и на постели остались брызги и пятна крови. Жуткое зрелище. Мне показалось, что преступник совершал все действия абсолютно спокойно. Почерк убийства был нахальный. Несчастье случилось днем. Заткнись. В спальном районе, где повсюду дома, в соседней комнате были дети. Как будто злодей совсем не думал о том, что его могут поймать. Очевидно было, что убийца и раньше совершал преступление. Он умел применять силу, принуждать жертву. Все это было чудовищно. Не рыпайся. Лежи. В поисках улик детективы обошли вокруг дома. Я обследовал площадку перед домом и на траве возле панорамного окна заметил несколько окурков. Уолтон не нашел в доме пепельниц и предположил, что окурки оставил убийца. Может, он следил за Рондой перед нападением? Известны случаи, когда любители подглядывать вламывались в дома, обворовывали, насиловали и в конце концов даже убивали своих жертв. В 1994 году технологии анализа ДНК еще только развивались. Детективы надеялись получить хотя бы отпечатки пальцев на окурках, но можно было надеяться на описание убийцы. Расскажите мне, что случилось? Мы играли. Мы с подружкой сидели на высоких табуретах и ели мороженое. Мама пошла открыть дверь. Вернулась, а за ней вошел какой-то незнакомец. Нетали сказала, мужчина был высокий и худой, с длинными темными волосами. На голове у него была красная бейсболка. «Девочки, вы ешьте, а я скоро вернусь». Потом мама ушла с незнакомцем в спальню. Это было очень необычно. Мама никогда не водила гостей в ту часть дома. Только не трогай девочек. Нет. Девочки, все в порядке. Поиграйте в комнате. Да, мама. Помню, у меня промелькнула мысль, что как-то это странно. Но я была маленькая. И у родителей было много знакомых, которых я не знала, поэтому я не придала значения происходящему. И вот так. Прошло несколько минут, девочкам стало скучно, и Нетали решила спросить у мамы разрешения поиграть на улице. Я сейчас. Он вышел в коридор. Один. Где мама? Он ничего не ответил. Тогда я побежала в комнату, открыла дверь и увидела маму на кровати, связанную. Не успела я и глазом моргнуть, как он запер меня в шкафу вместе с моей подружкой. Мы страшно испугались. «Не дергайся, лежи». Мне показалось, что я услышала выстрелы. Я сказал: «Не дергайся и заткнись». Только представьте, что пережили эти девочки. Они описали нам все в ярчайших подробностях. Такое злодеяние даже представить себе трудно. Детей нужно беречь от подобных зверств. Всегда.
Я решил, что этот преступник просто чудовище. Ни один здоровый человек не сделает ничего подобного. Я подумал, нужно найти злоумышленника как можно скорее, иначе следом за Рондой может пострадать кто-то еще. Лик зла. Лик зла. В городе Ньютон, штат Канзас, кто-то хладнокровно убил молодую мать Ронду Крейбл в собственной спальне, а ее дочь с подругой запер в шкафу. Убийца страшно разозлился, потерял контроль над собой. У него явно был зуб на потерпевшую. Разумеется, первыми под подозрение попадают спутники жизни убитых. Муж Ронды Вон работал в 50 километрах от Ньютона, а их дочь Нетали узнала бы отца. На месте преступления Вон Крейбл держался стойко, стараясь помочь следствию. У Ронды были враги? Нет. Вон встретил Ронду в колледже в конце 70-х, и больше они не расставались. По-моему, Вон сразу понял: ого, с этой девушкой я хочу прожить всю свою жизнь. Она была верна ему, заботливо растила детей. О такой супруге он мечтал. Они поженились в 80-м году. У пары родились 3 дочери. Они были счастливы вместе, то и дело танцевали на кухне, обнимались, прыгали на батуте, катались на велосипедах. У меня отличные родители. Оба. Чтобы больше общаться с детьми, Ронда ушла с работы. Мама преподавала в воскресной школе, работала в библейской школе и в детском саду. Она была замечательная. Жизнь любимой жены, матери, учителя и друга трагически оборвалась. Детектив Уолтон показал Вону очки, которые нашел под кроватью. Он сказал, ни у кого в семье не было таких очков. Мы предположили, что улика принадлежала убийце Ронды Крейбл. То же касалось и окурков из-под окна. Вон заверил, что в их семье никто не курит. Значит, предположение Уолтона о том, что окурки оставил преступник, походило на правду. Затем мы отправили наших сотрудников опросить соседей. Мы стучали в каждую дверь, заходили в каждый дом. Видел ли кто-то что-либо необычное? Не заходил ли в их район незнакомец или подозрительный человек? Но в тот день никто не заметил ничего странного. Обычно при убийстве у детективов есть 48 часов, чтобы найти подозреваемого. 2 суток пролетели, а мы никого так и не нашли. На следующий день поступили результаты вскрытия. На теле убитой были следы борьбы, но следов сексуального насилия не было. По-моему, убийца хотел изнасиловать Ронду. Но его столько раз отвлекали, что эту часть своего умысла он не завершил. Торопился сбежать. Вскрытие показало, что он нанес убитой более 13 ударов по голове и лицу. Это значит, что Нетали и ее подруга слышали не звуки выстрелов. С каждым новым ударом раскалывался череп Ронды. Удары наносили большим тяжелым предметом, например, молотком. Убийца несколько раз со всей силы ударил Ронду Крейбл по голове, выместил на ней всю свою ярость. Какая страшная, немыслимая смерть. Эксперты не нашли следов преступника ни на теле убитой, ни на носках, которыми он завязал ей рот. Спортивные носки сделаны из гофрированной ткани. На них не остаются отпечатки пальцев. Или мы в те годы не могли их снять. Так или иначе, следов не было. То же самое с колготками. На нейлоне отпечатков тоже не осталось. Эксперты не нашли следов и на окурках. У детективов осталась только одна надежда – очки, упавшие под кровать Ронды. Получить отпечатки убийцы можно было с помощью новейшей технологии.
Окуривание парами цианокрилата. Цианокрилат нагревают в стеклянном контейнере. При нагревании вещества происходит испарение, и пары оседают на предмете, который лежит в контейнере, в нашем случае на очках. Если на предмете есть даже слабые отпечатки, они проявятся. Окуривание – быстрый способ. Результат виден уже через 10 минут. Мы не нашли отпечатков. У нас почти опустились руки. Мы снова изучили материалы дела, чтобы понять, что мы упустили. Читая материалы допроса кузена Ронды, Генри Кевана, Уолтон заметил, что некоторые фрагменты его рассказа не сходятся друг с другом, начиная с момента, когда он зашел в дом. Почему он первым делом достал вещи из ее сумочки? Это странно. По его словам, потом он нашел девочек. Они сказали, какой-то мужчина побил маму в спальне. Генри учился на медбрата. Если он знал, что Ронда ранена, почему не пошел в комнату, не открыл дверь и не посмотрел, что с ней? Он даже не попытался ей помочь. Вот что подозрительно. Детективы попросили Генри пройти тест на полиграфе. Он согласился. Все шло хорошо, пока его не спросили, почему он не попытался помочь Ронде. Он посмотрел на ручку двери в спальню Ронды Крейбл, и что-то подсказало ему, что открывать дверь и заходить в комнату не стоит. Будто ангел шепнул мне этого не делать. Следователи не поняли его странные слова и попросили Генри рассказать, в каких отношениях он состоял с убитой. Какой была Ронда? Она была очень милая, красивая и сексуальная. Детективы потребовали объяснений. Генри сказал, что слишком устал. Он работал допоздна и сам не знает, что говорит. Тогда его спросили, убил ли он свою кузину. Если убийца Генри, он мог все забыть от шока. Вы могли убить Ронду? Не знаю. Мои коллеги думали, что убийца Генри из-за его ответов на допросе. Якобы он был одержим Рондой. Она отказала ему. Тогда он решил взять свое любой ценой. Уолтон видел один серьезный недочет в этой версии. Может, Генри и сделал что-то странное, сказал какую-то глупость, повел себя не так, как другие на его месте, но Нетали сказала, что видела постороннего человека. У них была дружная семья. Дяди, тети, все общались. Генри не посторонний. Он член семьи. А это значило, наша версия неверна. Уолтон решил поговорить с Генри за пределами участка, чтобы не давить на него. Так он надеялся добраться до сути. Однако Генри понял, что его подозревают в убийстве, отказался говорить и нанял адвоката. Положение было безвыходным. Работать с Генри дальше мы не могли. Других подозреваемых у полицейских не было. Я был в отчаянии. У нас не было зацепок, указывающих на возможного убийцу. В поисках любых следов полицейские целый месяц широко освещали дело в прессе. В это время навестить родных в Ньютоне приехала художница Лоис Гибсон. Она помогла полиции города Хьюстон найти более 750 преступников. В газете я увидела статью о том, что в Ньютоне убита некая Ронда Крейбл. На фотографии была молодая и красивая женщина. Я удивилась, убийство там редкость. Решила дочитать и узнать, чем закончилось следствие. Добралась до конца, и оказалось, что убийцу так и не нашли. Меня терзали противоречивые чувства. Я убеждала себя: не звони им, ты же в отпуске, отдохни, расслабься. В статье говорилось о 5-летней девочке Нетали, которую убийца запер в шкафу. Я понимала, что могу помочь следствию. Я позвонила в тот же день. Меня спросили, все необходимое у вас с собой? На другой день Лоис пригласили встретиться с 5-летней Нетали Крейбл.
Работать с детьми проще, они шустрые. Даже если ребенок не все слова знает, память на лица у него лучше и точнее. Дети решительные, они не сомневаются. «Здравствуй, меня зовут Лоис, а тебя?» Когда я познакомилась с Нетали, она была прелестная, как куколка. У меня сердце кровью обливалось. Очаровательная девочка. Ты любишь рисовать? Обожаю. Я общаюсь с потерпевшими. Мне приходится просить их сделать нечто очень неприятное. Описать человека, который для них символизирует самое страшное в жизни. Вот как мы поступим. Посмотри этот журнал. Лоис дала Нетали копию каталога ФБР для идентификации по лицу. Точно такой же каталог был у нее на мольберте. Потерпевшие просматривают изображения разных глаз, ртов и носов. В каталоге их почти 200. Я рисую те черты, которые они указывают. Да, такой. Как на картинке, ясно. Нетали выбирала изображение, а Лоис рисовала лицо убийцы, начиная с верхней части головы и вниз к подбородку. Я его запомнила. Он был белый. Волосы такие, темные волосы до ушей. Хорошо. Потом она выбрала глаза. Я сказала, цвет называть не обязательно, а она мне, голубые. Затем Нетали выбрала нос. Такой, ясно. Она указала на нос с идеально круглыми ноздрями. Спустя час портрет был готов. Смотреть на него было страшно. Этот человек только что убил мою маму. Рисунок отправили прямиком в отделение полиции. Портрет был хороший, сделан с фотографической точностью. Великолепный. Появилась надежда. Наконец, раскрыть это преступление. Рисунок позволил узнать преступника, наводящего страх на Ньютон в лицо. Он совсем не походил на кузена убитой, Генри. Уолтон был уверен, Генри невиновен, а настоящий убийца гуляет на свободе. Мы подключили газеты, распечатали объявления и распространили их по городу и стране, по всем полицейским участкам. На протяжении месяца следователям стали поступать наводки. Уолтон проверял все до одной, но тщетно. Прошел год. Дело Ронды Крейбл так и не сдвинулось с мертвой точки. Нам было горько, обидно и досадно, что до сих пор убийцу не нашли и не взяли под стражу. Страдали все. И семья погибшей, и весь Ньютон. Мы должны были раскрыть преступление. Несмотря на все усилия детективов, убийца Ронда Крейбл оставался на свободе. 23 сентября Уолтону позвонили из полицейского участка соседнего города Уичета. Пропала молодая женщина. Уолтон не знал, что разгадка, которую он все это время искал, всего в 50 километрах от Ньютона. Вам помочь? Лик зла. Лик зла. Более года полицейские города Ньютон пытались выследить преступника, хладнокровно убившего домохозяйку Ронду Крейбл. Детективы из соседнего города Уичета обратились к ним за помощью в расследовании исчезновения Джанетты Маккаун. Джанетта Маккаун, рост 1,60 м, вес 59 килограммов. Ей было чуть за 30. Джанетта работала проституткой на улице Саут-Бродвей. Вам помочь? Один мужчина обратился к ней и предложил провести с ним ночь за $200. Джанетта согласилась, но ее подруга Эмма стала отговаривать девушку. «Не волнуйся, завтра увидимся. Ладно». Тот мужчина совсем не понравился Эмме. Она почувствовала неладное и записала номер его машины на случай, если подруга не вернется.
На другой день страхи Эммы оправдались. Джанетты нигде не было. Эмма позвонила в полицию, сказала, что лицо мужчины не рассмотрела, но записала номер машины. Автомобиль принадлежал некоему Честеру Хиггинботтому. Он жил в Ньютоне, штат Канзас. Детектив Уолтон немедленно получил ордер на обыск. Дома никого не было. Я предложил выломать дверь и зайти внутрь. В этот момент подъехали Честер Хиггинботтом с женой Дженной. Я удивилась, откуда здесь столько полицейских? Что им нужно? Муж ответил: пойду спрошу. Здравствуйте, у нас ордер на обыск вашего дома. Хозяин согласился поехать с детективами в отделение полиции Уичета для допроса. Детектив Уолтон остался, чтобы помочь с обыском. Мы искали любые следы Джанетты Маккаун. Была ли она в доме? Может, оставила сумочку или что-то еще из своих вещей? Ордер давал право обыскивать жилье и автомобиль Хиггинботтома. Полицейские ничего не нашли. Уолтон поехал в участок, где допрашивали подозреваемого. Когда на него надавили, он признался, что был с Джанеттой Маккаун, но сказал, что подвез ее до автобусной станции. Там он видел ее в последний раз. Мы ему не поверили. Подруга убитой сказала, что Джанетте некуда было уезжать из Уичета. Изучив показания Хиггинботтома, полицейские заметили, что станция закрылась задолго до того, как он якобы приехал туда с девушкой. Проверили его биографию, и выяснилось кое-что еще. У Честера Хиггинботтома было несколько судимостей за кражи со взломом и ограбление. Последние 10 лет его то и дело сажали за мелкие преступления. В начале 90-х он переехал в Ньютон. Чтобы больше узнать о нем, Уолтон пригласил в участок его жену Дженну. Я работала кассиром на заправке на севере города. Один парень часто заходил к нам, приносил свою кружку, в которую просил налить чего-нибудь попить. Иногда покупал сигареты. От его улыбки мое сердце таяло. Я обрадовалась, когда он позвал меня на свидание. Хиггинботтом признался Дженни в любви. Они встречались полгода, он работал где придется, то официантом, то автомехаником, накопил на кольцо и сделал Дженни предложение. Сначала он был хорошим мужем, только выпить любил. Как-то раз он был пьян, что-то сильно его разозлило, и он проломил стену в спальне. Я тогда до смерти испугалась. Дженна молчала. Честер очень хотел все контролировать. А Дженна никогда не доставляла ему беспокойств, не перечила, не спорила и уважала его власть. Первым делом я объяснил ей, почему мы пригласили ее мужа в участок. Мы считали, это он увез проститутку Джанетту Маккаун из Уичета и привез в Ньютон. В последний раз девушку заметили именно с ним. И с тех пор ее никто не видел. Я не хотела в это верить. Речь шла о моем муже. Дженна рассказала Уолтону о том, что пару дней назад произошло кое-что странное. Муж собирался провести тот вечер в компании друзей. В половине 11 или в 11 я подумала, ему бы пора вернуться. Прошел час, Хиггинботтома все не было. Я начала волноваться. Думала, вдруг с ним что-то случилось. Что, если он попал в аварию или еще какую беду? Дженна села в машину и поехала на склад, где ее муж хранил запчасти и работал. «Привет, крошка». Он сказал: «Я разгружаю кое-какие запчасти, чтобы завтра поменять масло». Дженна заметила, что он был не один. Я спросила: «Что это за девушка там, в машине?»
Он сказал, что это знакомая знакомых, и его попросили ее подвезти. Он подбросит ее домой и сразу же вернется. Пока мы с ним разговаривали, она не шевельнулась. Со стороны выглядело так, будто она не сидит, а полулежит. Я испугалась. Когда вернулась домой, начала молиться, только бы та женщина была жива и здорова. Спустя минут 15 или 20 муж приехал, и мы легли спать. Но у меня было дурное предчувствие. Что-то подсказывало мне, что случилось непоправимое. Пойти в полицию я побоялась. Я подумал, вот оно. В машине наверняка была Джанетта Маккаун. На тот момент она, скорее всего, уже умерла. Уолтом предположил, что тело женщины все еще на складе. Он получил ордер на обыск. Никаких следов Джанетты. Однако полицейские нашли подозрительные предметы. Нейлоновую веревку, клейкую ленту и стяжки. Мы не знали, помогут ли эти предметы следствию. Тело еще не нашли. Улики мы все же изъяли. Затем арестовали Хиггинботтома за связь с проституткой. Мы были уверены, это он убил Джанетту Маккаун. Мы не хотели, чтобы подозреваемый скрылся или сделал что-то с ее телом. Пока он сидел за решеткой, у нас было немного времени. Полицейские начали поиски. Несколько недель обыскивали заброшенные здания, поля и озера. В октябре рабочий заметил возле дороги подозрительный предмет. Тело порядком разложилось. Женщина лежала на животе. Ее ноги были согнуты в коленях и связаны с запястьями. Так обездвиживают скот. На лице поперек носа и рта у нее был наклеен скотч. Пазл сложился. Элемент за элементом я увидел картину целиком. Передо мной лежала Джанетта Маккаун, и я знал, кто убил Ронду Крейбл. Лик зла. Лик зла. Уичита, штат Канзас. Спустя месяц после того, как 36-летняя Джанетта Маккаун уехала с Честером Хиггинботтомом, ее разложившиеся останки нашли в придорожной канаве в 50 километрах от Уичита. Женщина погибла страшной смертью, а почерк убийства был знаком следователям. Как только я увидел тело Джанетты Маккаун, сразу же вспомнил Ронду Крейбл. Если мы возьмем фотографии с места убийства Ронды Крейбл и сравним их со снимками Джанетты Маккаун, то не найдем отличий. Наш округ небольшой. Тем более странно, что двух женщин убили и связали одинаково. Это было подозрительно. Детективы вдруг заметили, что Честер Хиггинботтом, подозреваемый в убийстве Джанетты, поразительно похож на составленный по описанию портрет убийцы Ронды Крейбл. После первого убийства Честер подстригся, но его лицо и усы выглядели в точности, как на рисунке Лоис Гибсон. Нас настигло крайне неприятное осознание. Мы слишком долго искали виновного в убийстве Ронды Крейбл. Из-за этого Честер смог убить вторую жертву, Джанетту Маккаун. Но полицейским не хватало улик, чтобы обвинить его в убийстве Джанетты. Получить ДНК преступника было невозможно. Тело жертвы разложилось. Доказать, что злоумышленник вступил в половую связь с убитой, было нельзя. Полиция не имела права держать Хиггинботтома за решеткой без доказательств его вины в убийстве Джанетты или Ронды. Но если бы его отпустили, он наверняка убил бы снова. Я не находил себе места.
Зная, что убийца Ронды Крейбл у меня в руках, а мне не хватает самой главной детали, чтобы его обезвредить. Детектив Уолтон снова изучил материалы дела Ронды и пересмотрел все улики. Сходство с портретом было значительным, но этого недостаточно для ареста. На окурках, найденных на улице, не осталось следов. И в 1995 году получать с них ДНК еще не могли. На очках-авиаторах не осталось отпечатков пальцев. Тогда Уолтон решил кое-что попробовать и вызвал жену Хиггинботтома. Я пригласил Джену в участок обсудить кое-какие подробности дела. Сначала он объяснил, что Честера подозревают еще в одном убийстве. Я не могла в это поверить. Сначала одно убийство, теперь два. Это было ужасно. Потом Уолтон спросил, какие сигареты курит ее муж. Джена сразу же назвала марку сигарет, окурки которых нашли у дома Ронды Крейбл. Я спросил, носит ли ее муж солнечные очки. Джена сказала, носит. Точно такие же очки-авиаторы, как те, что мы нашли под кроватью в доме Ронды Крейбл. Я понял, что этого человека нельзя упустить. Как бы пошло это ни звучало, в ту ночь я молился, хотя и неверующий. Я просил у Бога помощи, потому что не знал, как быть. Это произошло в субботу. В понедельник мне сказали, что сотрудники ФБР проведут мастер-класс по работе с уликами. Я сходил и послушал лекцию. Сотрудник сказал, мы усовершенствовали технологию. Теперь можно получать следы даже с очков. С тех участков, где они касаются лица, на носу, за ушами. Там остается ДНК. Я сразу же вспомнил про очки в нашем деле. Я подошел и спросил, а если очки окуривали? ДНК все равно можно получить? Он ответил, возможно. Давайте попробуем. Уолтон отправил очки в государственную лабораторию криминалистики вместе с образцом крови Хиггинботтома. Было бы просто отлично, если бы удалось получить образцы ДНК. В лаборатории эксперты с большим трудом очистили очки от химикатов. Это заняло несколько часов. Потом сняли мазок со стекла. Результаты ожидались через несколько месяцев. Я очень мало спал. Без преувеличения. Я просыпался каждую ночь и все думал и думал о том деле. Пока детектив Уолтон ждал результатов, вместе с коллегами они попробовали составить подробный психологический портрет серийного убийцы, охотившегося на женщин в собственном городе. В ходе расследования мы узнали, что его матерью была женщина уже в годах. Она родила его от любовника. В 6 или 7 лет, очень рано, Хиггинботтом начал воровать в магазинах. Вскоре он попал на полицейский учет. Его забрали из дома, и он переходил из одной приемной семьи в другую. В одной семье приемные родители издевались над ним. А в качестве наказания, насколько я помню, запирали мальчика в темном шкафу. В точности, как дочь Ронды, Нетали с ее подругой. Если он убил Ронду, то зачем оставил свидетелей? Почему не убил и девочек? По-моему, он в некоторой степени ассоциировал себя с ними, поэтому пожалел их и сохранил им жизнь. Тем временем Уолтон проверил, чем Хиггинботтом занимался в мае 94-го, когда убили Ронду. Тогда Честер еще не был знаком с Дженной. Он жил в центре реабилитации в 2 кварталах от Ронды Крейбл. Каждый день он проходил мимо по пути на работу в один из ресторанов Ньютона. Мы опросили сотрудников ресторана. Один из них рассказал, что за неделю до трагедии Ронда и ее подруги по церковному сообществу там обедали. В тот день менеджера, который обычно обслуживал зал, не было на месте. У Ронды возник вопрос по счету, и она отозвала официанта в сторону.
Это был Честер Хиггинботтем. В ресторане они сильно повздорили. Он рассердился и при коллегах обозвал Ронду дрянью. Сказал, ему плевать, что она там думает. По-моему, это и подтолкнуло его к убийству. Очевидно, он ненавидел женщин, стремился их контролировать, полностью подчинять. Версия Уолтона подтвердилась. Полицейские Уичета сообщили ему результаты анализов с места убийства Джанетты Маккаун и со склада. Мы установили, что серый скотч, найденный на складе, был идентичен тому, которым убийца заклеил рот Джанетты, и срез края совпадал. Еще мы установили, что руки и ноги ей он связал нейлоновой веревкой, найденной там же. Честера Хиггинботтема обвинили в убийстве Джанетты Маккаун. С одной стороны, было приятно, что Честер Хиггинботтем проведет за решеткой всю жизнь, и такое больше не повторится. С другой стороны, дело Ронды Крейбл по-прежнему значилось нераскрытым. И вот снова хорошие новости. Детектив Уолтон. Государственная лаборатория криминалистики обнаружила ДНК на очках, найденных в доме Ронды. Нашли ДНК Честера Хиггинботтема. Я был вне себя от радости. Появились доказательства того, что он был в спальне, возле той самой кровати, на которой убили Ронду Крейбл. 20 мая 1994 года. Спустя почти 2 года после трагедии полицейские, наконец, смогли составить полную картину убийства Ронды Крейбл. Тихо. Она сразу поняла, что в опасности. Мне кажется, первым делом она подумала, как защитить девочек. Она готова была сделать все, что он скажет, лишь бы спасти их. «Не надо, прошу». Он зашел в дом. Может, сначала собирался только изнасиловать ее? Не рыпайся. Но Хиггинботтем не успел. Его прервали. Жажда власти, гнев – все это вылилось наружу. Честер Хиггинботтем внезапно и трагически изменил мою жизнь навсегда. Он был настоящим воплощением зла. Я рада, что он теперь за решеткой. По-моему, никакими словами, никаким способом Хиггинботтема было не заставить сопереживать его жертвам или их семьям. Из-за таких, как Хиггинботтем, и строят тюрьмы. 1 августа 1996 года Честера Хиггинботтема признали виновным в убийстве Джанетты Маккаун. Приговор 40 лет тюрьмы. 2 декабря 1999 года за убийство Ронды Крейбл его приговорили еще к 40 годам. Он отбывает оба срока в исправительной колонии города Лэнсинг, штат Канзас, без надежды на досрочное освобождение.